на конкурс «Дети читают стихи». Стихотворение Натальи Мальданик. «Нашей Победе 70 лет». Читает семья Ефремовых. Город Новокузнецк. Майское утро. Солнечный свет. «Нашей Победе 70 лет». Красный стефан, алое пламя. Как над Рейхстагом красное знамя. Битвы, походы, все пережито. Радость победы, нет, не забыто. Мирное утро. Солнечный свет. Нашей победе 70 лет.